Здравствуйте! Сегодня мы говорим о новом законодательстве, регулирующем выборы депутатов Жогорку Кенеша и о каждом этапе этих выборов. С нашей гостьей, с экспертом по выборам, с Канышей Мамытовой. Здравствуйте! С момента принятия новой редакции Конституции ведется много разговоров относительно смены избирательной системы выборов депутатов Жогорку Кенеша. Расскажите, пожалуйста, более подробную информацию об этом и в чем особенность предстоящих выборов депутатов парламента. Основная особенность предстоящих осенью этого года выборов депутатов Жогорку Кенеша заключается в том, что они будут проходить по новой избирательной системе. То есть у нас были внесены изменения в Конституцию, в соответствии с которым было сокращено количество депутатов Жогорку Кенеша со 120 до 90. И эти 90 депутатов у нас будут выбираться по новой смешанной, иначе ее еще называют параллельной избирательной системе. То есть это означает, что часть депутатов, а именно 54, они будут выбираться на основании списков кандидатов, выдвинутых политическими партиями, и они будут выбираться в едином округе, который включает в себя всю территорию страны. А 36 депутатов, они выбираются по одномандатным округам, на которые разделена была вся территория Кыргызской республики. То есть там от одного округа будет один депутат, который является как бы представителем местного сообщества, да, и избирается местным сообществом. Соответственно, это означает, что введенная избирательная система, она накладывает свой отпечаток на все этапы выборов. То есть параллельные процессы идут, которые не похожи друг на друга, то есть разные принципы формирования списков избирателей по единому округу, по одномандатным округам, разные избирательные бюллетени, разный порядок выдвижения кандидатов, субъекты выдвижения кандидатов разные, как я сказала, бюллетени, соответственно, и порядок голосования в день голосования, он тоже разный. То есть если по единому округу я могу выбрать политическую партию и выбрать кандидата внутри списка политической партии, то по одномандатному округу я выбираю конкретно кандидата. Соответственно, и разный подсчет голосов, и разные методы определения результатов выборов. И, соответственно, в результате вот этой вот избирательной системы будет избран парламент, состоящий из 90 депутатов. Ну и будем надеяться, что введенная избирательная система, она позволит сформировать качественный парламент, который будет пользоваться доверием, уважением у избирателей нашей страны. А вот вы сказали, что новая избирательная система наложила свой отпечаток на все этапы выборов. О каких этапах идет речь? Ну, независимо от того, о какой избирательной системе идет речь, любая избирательная кампания, она состоит из ряда этапов. То есть любые выборы, они начинаются с этапа назначения выборов, будь то указ президента, либо постановление Жогорку Кенеша. Следующий этап – это формирование избирательных комиссий, избирательных округов, формирование списков избирателей, выдвижение и регистрация кандидатов, либо списков кандидатов, этап предвыборной агитации, день голосования, подведение итогов голосования. Ну и заключительный этап – это официальное определение результатов выборов. И здесь следует отметить, что на каждом этапе избирательного процесса могут возникать избирательные споры. То есть их можно, в принципе, выделить как самостоятельный этап выборов, но, по сути, это тот процесс, который сопровождает любой этап выборов. И вот в отношении избирательных споров хотелось бы отметить, что есть отдельный видеокурс, который также был сделан Центральной избирательной комиссией в сотрудничестве и при поддержке программы развития Организации Объединенных Наций в Кыргызской республике. Огромное спасибо за подробную беседу. С нами была эксперт по выборам Канышей Мамытова.